Всем привет, с вами Артур. Я хочу вам показать лего, который я почти что сам собрал. Вот. Я немножко укоротил. Вот эти пушки я нашел из того. Ладно. Вы пока не знаете, я потом сделаю на него видео, но ну как бы сказать, он легко ломается. Одну секундочку. Вот туда какие-то штучки надо было ложить, но я не положил. И, ну, хорошо, удобно, очень хороший, советую вам. Ну, вы издеваетесь, ладно. Как видите, здесь можно легко это вынять. Сейчас, подождите. Вынять. Сделать вот так. Ну, это вообще смешно. А внутренность у него вот такая. Внутренность у него вот такая. Все так могут. И, ну блин, ладно. Решать мне приходилось. Вот. Такие вот человечки. А к вот этому человечку дадут пистолетик. Вот. Маленький очень. Так вроде... Ой, нет. Смотри. Вот. С пистолетиком. Смотрите. Смешный. Ладно. Итак, всем с вами был Артур. Бай-бай.